Привет, мои дорогие! Совсем недавно мы с вами делали на канале Букетим.ру ТВ георгины из гофрированной бумаги с конфеткой внутри. Сегодня мне хочется поэкспериментировать и сделать с этими цветами целый букет. Вот такой вот милый букет я буду сегодня собирать своими руками. Обязательно присоединяйтесь, готовьте все необходимые материалы и делайте этот букет из конфет вместе со мной. Для того, чтобы сделать этот букет, я уже приготовила георгины красного цвета 7 штук. Именно из них я и буду собирать этот букетик. Как делать эти георгины, смотрите в мастер-классе на моем канале Букетим.ру ТВ. Ссылочку я обязательно оставлю под этим видео. Начинаю я сборку букета с того, что определяю самый высокий стебель. И к нему начинаю прикладывать остальные цветы. За счет того, что у меня стебель из проволоки, я легко могу гнуть цветок и создавать ему любую форму. Цветочки загибаю таким образом, чтобы они смотрели немножко вверх. В самом верху размещаю один цветок, по бокам еще 2 и посередке 1. После того, как я разместила вот так вот 4 цветка рядышком, я беру тейп-ленту и этой тейп-лентой оборачиваю букет. Теперь поправляю еще раз все цветы, распределяю их таким образом, чтобы они хорошо виднелись и создавали хороший каркас букета. После того, как я закрепила 4 цветочка, к нему прикладываю еще 3. Здесь распределяйте так, как вам больше нравится. Можно собирать абсолютно любую форму букета. Я же решила сделать ее вот такую немножко вытянутую. После того, как распределила все цветы, снова закрепляю их при помощи тейп-ленты. Вместо тейп-ленты можно взять гофрированную бумагу, можно взять скотч и любые другие материалы, которые у вас есть под рукой. У меня получилась вот такая основа букета. Теперь в самом низу я выравниваю стебли так, чтобы они были одной длины. Для этого беру кусачки и отрезаю проволоку. И сейчас у меня получается такая основа букета. Теперь этот букет нужно задекорировать, добавить ему зелень и листья. Зелень я решила сделать из зеленого фетра, и этот фетр мне нужно нарезать на квадратики 12 на 12 сантиметров, из которых мы с вами сейчас и будем делать фунтики. Для этого я складываю квадратик вот таким образом. По самому низу наношу термоклей, и этот фунтик я приклеиваю к тому цветку, который у меня уже в букете, просто для того, чтобы создать ему юбочку. Приклеиваю достаточно объемно, чтобы создать объем среди цветов. И таким образом я обклеиваю каждый цветок. Здесь можно обклеить и 2 фунтиками. Смотрите по ситуации и потому, насколько объемный у вас получается букет, насколько объемный вы его хотите создать. Исходя из этого, можно фунтиков сделать чуть-чуть побольше. Самая главная задача этих фунтиков – это закрыть все пустые места, промежутки в этом букете, для того, чтобы букет выглядел не нитым, не голеньким, а очень даже объемным, эффектным и с зеленью внутри самих цветов. И вот так вот я сейчас сделала фунтики. Теперь нет пустых мест. За счет этого фетра у нас все промежутки пустые заполняются и создается зелень внутри этого букета. Теперь сюда мне хочется добавить немножко зелени, чуточку листвы, для того, чтобы букет стал немножко интереснее. В качестве зелени в этот букет я решила добавить вот такую листву полыни. Делю ее на такие веточки. Эти веточки мне нужно закрепить на проволоку. И таким способом очень легко можно будет добавить ветки полыни в этот букет. Сами ветки мне очень нравятся за счет своего бледного зеленого цвета и легкой такой бледно-салатовой зелени. И для того, чтобы закрепить эту веточку, я сюда капаю маленькую капельку клея и внутрь вставляю проволоку. И жду так какое-то время, чтобы клей успел остыть и проволока зафиксировалась на этой ветке. Обматывать эту проволоку я не буду гофрированной бумагой, а просто возьму фунтик размером 8 на 8 сантиметров и этим фунтиком оборачиваю эту зелень. Все веточки зелени я делаю вот таким образом. И вот я наготовила множество веточек полыни для этого букета. Теперь я беру сам букет, беру веточки и начинаю эти веточки распределять между этим букетом. Тут в хаотичном порядке, куда мне их хочется добавить,
просто в разнобой, в разные места добавляем эти ветки. Таким образом я создаю зелень этому букету и дополнительную листву. Мне не хочется этот букет усложнять очень сильно, хочется просто немножко добавить зеленых веточек и все. Очень хочу, чтобы этот букет был изысканным за счет самих георгин из гофрированной бумаги. Именно за счет этих цветочков, потому что они такие милые, они такие изысканные, они очень красивые. И после того, как я доделаю этот букет, я их также креплю при помощи тейп-ленты, полностью обматывая стебель этой ленточкой. Обматываем в тугую, чтобы они лучше закрепились и не ерзали. В самом низу проволока у меня получилась длиннее, поэтому я сгибаю ее в обратную сторону и делаю той длины, которую у меня ручка букета. Осталось этот букетик немножко упаковать, и будет он готов. В первую очередь я беру зеленый фетр высотой 37 сантиметров и шириной 27 сантиметров. Именно фетром зеленым, тем самым, из которого я делаю фунтик, я и буду вначале упаковывать букет. В него ставлю этот букетик, ставлю таким образом, чтобы верхушка практически не виднелась. Для меня основная задача сейчас сделать так, чтобы этот фетр закрыл заднюю сторону этого букета. Поэтому одну сторону я немножко загибаю вовнутрь, чтобы его снаружи перед цветами практически не было видно. Снизу уголочек тоже немножко прячу вниз и вот так вот загибаю под цветами. Моя задача создать такую стенку из зеленого фетра. После этого беру любую ленту, которая у меня есть, и этой лентой оборачиваю ручку. После чего завязываю узелочек. И у меня получился первый слой упаковки, который просто создает дополнительный фон и дополнительную зелень за этим букетом. Этот букет я буду оборачивать вот такой вот упаковкой для букетов. Она у меня на тканевой основе типа мешковины розового цвета. За счет контраста розового и бордового будет создаваться такой дополнительный эффект этому букету. Шириной я отрезаю 35 сантиметров, так чтобы было достаточно упаковки, чтобы нам ее хватило красиво обернуть букет. И в эту упаковку кладу букет таким образом, чтобы сверху у нас осталось расстояние и по краям тоже было немножко упаковки. Теперь загибаю эту упаковку в сторону букета и вот так вот оборачиваю сам букетик. С другой стороны делаю то же самое. Для того, чтобы упаковка у нас не разворачивалась, ее можно немножко закрепить степлером. И с другой стороны тоже мы крепим таким образом, чтобы упаковка не развернулась. И теперь в самом низу эту упаковку я собираю. Сначала скрепляю степлером в одном месте и оборачиваю ножку. Нижний уголочек, который получился гораздо длиннее, чем упаковка, я заворачиваю во внутреннюю сторону, закрываю ножку, и вот так вот у меня полностью оборачивается весь букет. И получается вот такой букетик. Для того, чтобы эта упаковка держалась, я ее просто креплю так же ленточкой, как и первую упаковку зеленого цвета. Если посмотреть сейчас на букет, он у нас получается вот такой. Знаете, еще хочется мне этой упаковки сделать ленточку. В самом низу мы сейчас перевяжем букет красивой ленточкой. Для того, чтобы основной акцент шел все-таки на цветы, а не на бантик, я ленту возьму вот такого розового цвета. Перевязываю этот букет и завязываю красивый бантик. Самый низ бантика я отрезаю под углом и немножко прожигаю зажигалкой для того, чтобы они подплавились и не распускались. Вот такой изысканный букет с георгинами из гофрированной бумаги. Очень надеюсь, что вам нравится этот букет, и вы захотите его повторить. Обязательно делайте его своими руками. А я же с вами прощаюсь. Спасибо, что вы досмотрели это видео до конца. Ставьте лайк этому видео, подписывайтесь на канал. Нас ждет очень много интересных мастер-классов. С вами была Анна Тюмерова. Пока-пока!